Всем привет! Сегодня 23 июня, Славянск. И я у себя на огороде. А это шалфей. Шалфей мускатный. Очень красивое и полезное растение. И огород украсит, и здоровье поправит. А запах у него, запах вообще необыкновенно приятный, расслабляющий, успокаивающий, с нотками апельсина, я бы сказал. И где-то отдаленно присутствует запах бергамота. Цветет он очень долго. Начинает цвести в июне и цветет до сентября. Эфирное масло шалфея используют в пищевой промышленности при изготовлении ликероводочных и кондитерских изделий для придания им мускатного вкуса и аромата. Я же использую шалфей мускатный при лечении своих пациентов от бесплодия. На его основе также готовлю мази, которые применяют при лечении трофических язв. А также рекомендую отвары при мочекаменной болезни, при ревматизме, при тахикардии. Еще можно принимать из него ванны при полиартрите и деформирующем артрозе. А еще шалфей мускатный эффективен при кашле. Его цветочки хоть в сухом и листики, хоть в свежем виде, завариваем на молоке. Даем настояться в течение часа. И пьем теплым. По 1 стакану 3 раза в день. А рецепт такой. На 1 стакан желательно козьего молока 1 чайная ложка шалфея мускатного. Засыпаем, настаиваем, принимаем. Конечно, рекомендую желательно лично собирать шалфей. Аптечный шалфей, он тоже, конечно, имеет неплохие качества. Но там состав его будет немножко другим, нежели вы соберете сами и заготовите. И еще обращаю внимание, что
Для каждого человека рецепт индивидуален. Все зависит, на каком этапе развития находится кашель в данный момент. Именно мой рецепт для начальной стадии кашля. А кому было полезно и интересно это видео, подпишитесь на мой канал, и вы всегда будете здоровы. А также не забывайте смотреть мои ранее выпущенные ролики, в которых каждый для себя найдет что-то нужное и полезное. Ставьте лайки, оставляйте комментарии, жмите на колокольчик. Всегда ваш знахарь из Славянска.